Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня с вами снова я, Мария. Струна Таро, струна поет, Таро ведет. Для вас сегодня расклад на такую тему. 3 варианта: Крэкс, Пэкс, Фэкс. Вы можете выбрать свой вариант. Шабаш гудит, все разговоры только о вас. Но давайте будем смотреть здесь, кто зашел, кто здесь зашел. По первому варианту, что, собственно говоря, здесь происходит. Итак, давайте будем смотреть. Шабаш гудит, все разговоры только о вас. Кто зашел по первому варианту? Так, да, не смогли. Здесь делали подарок, смотрите, на разлучить вас. Либо чтобы вы потеряли работу, да, то есть как бесплодие. Либо, правда, вот у кого могут быть взрослые дети, чтобы вы расстались с ребенком. Либо те, кто находится в интересном положении, что вы дальше продолжаете вынашивать ребенка. Здесь, видите, такой момент идет. Да, здесь хотели поставить... Решили здесь в тайне вашего ребенка, посчитали легкой добычей. А для чего, да? И решили таким образом оставить вас без сил, то есть навредить вас закрыть, законсервировать через нанесение удара то ли по вашей работе, то ли по вашим детям. Здесь такой момент идет, понимаете? Но не смогли, здесь все-таки, смотрите, не смогли остудить сердце ребенка по отношению к вам. Здесь вот эта работа шла. То есть здесь, обратите, вот над чем работал Шабаш. Так, понимаете, вот что они говорят, да. Здесь могли делать к мертвым привязки и так далее и тому подобное, да, вот эти остуды наводить. Опять-таки, работали в тайне, чтобы навредить вашему роду. То есть я хочу сказать, кто меня смотрит, люди, у которых вот здесь вас растаскивали, да, чтобы вы в своей семье были как лебедь, рак и щука. То есть, чтобы каждый тащил вот здесь в свою сторону. Мы вот об этом говорим. То есть, вот Шабаш хотел, чтобы вы стали легкой добычей. Посмотрите, как интересно здесь, да? И вот они об этом разговаривают, что не получается здесь такой момент сделать, да, вбить клин между вами, например, и вашим ребенком, вами и вашей какой-то деятельностью, да, бесплодия. То есть, ну, у меня разные люди смотрят. Здесь не получилось таким образом вам насолить. Конкретно, почему Шабаш гудит здесь? Давайте будем смотреть, почему Шабаш гудит. Да потому что они хотели сделать какую-то подлость, понимаете? Это подлость с чем сравнение? Чтобы вы находились здесь в каком-то коленопреклоненном состоянии. Так? Не могли освободиться от этих... чтобы вы были настолько бессильны, чтобы у вас земля ушла из-под ног, чтобы вы не могли здесь делать чистки. Так? Хотели забрать у вас, видите, забрать у вас что? Хотели забрать с помощью магии, чтобы обломать вам крылья. Опять-таки, вашу деятельность или здесь действительно на разлуку с вашими вот здесь детьми. То есть здесь рассорочные программы идут. Так. Да, здесь влияние на дом, на ваш род, чтобы вы были вот все в разных сторонах, да, здесь. Вот такой момент. Да, такой момент. Они сейчас выяснили что-то о вас, о вашем роде, о ваших каких-то финансовых потоках, что вы не находите в оковах, да, в работе. Здесь, что вы встали с якоря. Они потеряли свою корону в тайне, кто делал работу. Посмотрите, вы дальше продвигаетесь вперед. Это им не нравится. Им не нравится. Они хотели, чтобы здесь был тупик вашим возможностям, вашим чисткам. Но вы здесь чистились, снимали замки. Снимали замки. А конкретно о чем они говорят? Вы защитились. Вы защитились. Они хотели
Почему-то, знаете, как они считали, что если будет разрушена ваша семья, ваши взаимоотношения или ваша деятельность, то это будет вам такая зеркалка. Вот так они решили, да, что вы будете закрыты в этой ситуации вот здесь. Угу. Да, и вы будете закольцованы в бесконечных тратах, в бесконечных потерях, я бы так сказала, да? И через это у вас начнется падение вниз. Вот, да, здесь не тот замок, говорит, открывали, договор, чтобы вот этот ваш путь, да, а как раз-таки, смотрите, вот этот договор, который они заключили, чтобы вам навредить, да, смотрите, несет им возмездие, самому Шабашу, и у вас ключ. У вас ключ, посмотрите, вас кем показывать? Человеком силы, человеком-воителем. Да, такой момент. Смотрите, они сейчас посажены в бездействие. Не знают они, как преодолеть, да, чтобы освободиться. Не могут преодолеть, потому что разрушается теперь их семья. В семье у них проходят теперь, в семье или в их деятельности, в работе, там, где они под одной крышей. То есть здесь важно понимать, да, смотрите, вот все-таки... То ли в деятельности они хотели вас разрушить, вот опять-таки отобрать у вас то, чем вы занимаетесь, то ли в семью. И вот то, на что они были нацелены, на семью или на вашу деятельность, чтобы вы были бесплодны, да, то есть не могли действовать, не могли продвигаться вперед. Сейчас они теряют ровно то, и они прямо говорят об этом, что мы не так ключ подбирали, мы не то делали, мы не с той стороны заходили, и теперь летит возмездие за это. Понимаете, возмездие за это летит. Так, да, они не думали, что по их работе прилетит бумеранг. То есть здесь и самому Шабашу летит бумеранг. Да, самому Шабашу летит бумеранг. Игры семейной пары теперь принесли им тяжесть и душевные терзания. Вот эти крысы. Здесь заговор, здесь не просто вот шабаш, а суть заключается в том, что заказали они вот этим жадным людям работу, и они попали в лабиринт. Но семья, которая заказала, здесь как-то, знаете, вот супруг, супруга, и есть еще императрица. Супруг, супруга здесь, да, и императрица. Ну, может быть, смотрите, допустим, муж, жена и, может быть, свекровь. Или наоборот, там кто там, теща бывает, да, ну, то есть вот здесь разные, чья-то мамаша вот здесь выходит. Вот эта семейка заказала работу Шабашу, а теперь Шабаш об этом и говорит. Звездит не только вот этой семье, а обратка еще летит и нам, и мы не можем от этого освободиться за наш маскарад, за нашу деятельность вот здесь. Да, здесь самому Шабашу летит обратка. На YouTube-канале для вас ваши враги, это, смотрите, муж с женой, и вот при них есть императрица, она уже в перевернутом состоянии. То есть чья-то из них мать. На YouTube-канале для вас остановка, блокировка врагов, пресечение воздействия, возврат удачи, разрыв бинарных связей, описание внешности ваших врагов. Да? На платформе Boosty Patreon для вас как раз-таки снятие всех рассорочных программ, снятие, здесь у вас уводили, либо опять-таки, да, сажали на бесплодие, сажали порчу. Здесь, знаете как, ведь бесплодие делали вам во всем. Через что они делали, надо посмотреть. Просто если кто-то еще находится в процессах чистки, вам это поможет. А выкашивали, вот эти змеи, смотрите, выкашивали у вас, чтобы вам было тяжело, да, теперь вот выкашивали у вас с вашего рода эти змеи двуязычные, то есть одним выкашивали ваш труд, вашу деятельность конкретно, и последствия им бумеранг. Вот здесь, да? Ну, теперь перевернутые мудрецы они, то есть, видите, в тупиках находятся, да? Вы здесь, смотрите, вы здесь уже чистились.
Вот эти хитрые лисы не могут подобрать ключ к замку. Хоть так, смотри. Не могут подобрать ключ к замку. Они чистились и на природе, очищали свое сердце, а здесь, получается, все равно на вас и защиты стоят, и все остальное. Не получилось у них забрать. То есть, смотрите, привести вас к боли. То есть, что вам? Они выкашивали ваши родовые ресурсы. Давайте посмотрим, я уточню, чтобы вы знали, как правильно делать чистку. Вот вы сами вдумайтесь, если вы скажете, что выкашивали только отношения и только делали рассорки, но здесь еще у вас, смотрите, полетела работа, не только отношения внутри семьи, еще рабочий аспект, да, здесь был нарушен. Поэтому здесь наверняка, что выкашивали, какие работы они делали. Давайте посмотрим. Забирали у вас по 9 мечей через магию. Незаконно забирали вашу 10 пентаклей, но это мы уже видели. И вот они разрушали, смотрите, делали работы. То есть отдельно делали, разрушали вашу вот эта слаженность в семье, взаимопонимание, да, то есть это не просто рассорыч, они прямо по чувствам. Здесь по чувствам. Разрушить чувства по отношению друг к другу, чтобы снять защиту. Например, чтобы мать поставить против дочери, супругу против, смотрите, против, сейчас скажите, против, супругу поставить против супруга, да, сына против отца. Здесь они вот этим занимались, понимаете? И еще на работу. Вот я правильно сказала, смотрите, чтобы вы потеряли все любовь и просто разошлись, как лебедь, рак и щука. То есть здесь 2 в 1. Понимаете? Здесь вам поэтому нужно, если вы будете делать работы, защиту ресурсов рода, потому что все, включая вашего супруга, например, у кого такая семья, да, если вы жили с родителями, ваших родителей, ваших детей, это все суть, ваши ресурсы, ваш ресурс и родовой ресурс. Если выставлять защиту на ваши ресурсы, на родовой ресурс, вот сделать чистку, то как работа пройдет? Ну, посмотрите, если здесь они не смогут больше влиять на вас, если вы будете ставить, да, здесь делать работу, втайне подсаживать мертвяков, если вы будете ставить дары. Не смогут они больше привязывать и закольцовывать вас к миру мертвых. Здесь об этом речь идет, да, не смогут поставить вам точку в ваших чувствах, опустошить ваши чувства, понимаете? Вот здесь императрица, вот она по дьяволу заказала работу по полной, то есть на разрушение всех аспектов. Возврат ресурсов рода, возврат ваших ресурсов и защита ваших ресурсов даст вам выход из этой ситуации. То есть вы сможете как бы себя оберечь, сберечь, защитить себя. Вы можете сами делать чистки в этих ключах. Я сейчас вам дала ключи, как вам о себе позаботиться. То есть, да, ключи. Да, тогда смотрите, по полной придет сюда обратка. Вот здесь такой момент. И высшие силы их защищать не будут, да? То есть я вам сейчас дала ключи. Вам что нужно сделать здесь? Чистить родовой ресурс, свой ресурс. И ставить защиту на свой родовой ресурс. И точно так же проработать финансовый канал. Вот это и есть ваши ключи. На платформе Boosty Patreon для вас новые видео, новые работы. Добро пожаловать на платформу Boosty, на платформу Patreon. Давайте дальше будем смотреть. Что здесь? Давайте посмотрим, кем эти люди вам приходятся. Это ваши знакомые, кто это? То есть здесь обратка, здесь однозначно кто-то смотрел мои видео на платформе Boosty Patreon. Защита ваших ресурсов 24/7. Давайте будем смотреть, кто кем вам приходится. Итак, это со стороны, допустим, вашего бывшего, могут быть со стороны вашего бывшего. Например, его настоящая супруга, там, его или ее мать, вот эта компания. Может быть, да,
Вот здесь. Хорошо, дальше пойдем. Ваши кровники могли быть знакомые ваши или рабочая атмосфера? Рабочая обстановка и конкуренты. Вот здесь больше проходит у нас рабочая атмосфера, рабочая обстановка. Да, работы, вот они выходят. Смотрите, здесь либо со стороны вашего бывшего, либо кто-то с работы. Ну, то есть, если у кого-то была жесткая конкуренция, вы поднимались вверх, вы знаете, да, для кого это? Вы стали что-то зарабатывать, куда-то двигаться, это конкуренция. Если вы здесь человек после развода и отношения не сложились, опять-таки, если у вас с вашим бывшим все хорошо, все прекрасно, это просто не ваш расклад, это просто не ваш вариант. Здесь такой момент. Да, бывшие тоже есть хорошие, и бывшие свекрови есть замечательные, просто потрясающие. Имейте это в виду, поэтому каждый здесь смотрит, для себя выбирает, что для вас подходит, да? Такой момент здесь. Да, смотрите, они остаются теперь при измученном сердце, потому что здесь? Да, не суть, что они смогут выйти теперь из лабиринта и освободиться от того, что они делали, видите? Да? Да, они вот обнулено просто их продвижение вперед, продвижение по жизни. И здесь они по жизни теперь будут находиться в лабиринте. Не думали здесь они, что им отзеркалится по роду, но здесь вот Шабаш говорит об этом, да, что мы не знали, что за такое... Да, но здесь вот их договор, видите, принес головную боль в их семью. Их пути теперь закрыты. Но они считают, что это несправедливо. Но если бы это было несправедливо, хорошо, что у них происходит? Они хотят, понимаете, почиститься, чистка не работает. Они сейчас находятся в серьезных потерях. Ну и Шабаш говорит о том, что вот эта магия, которую они делали здесь на погосте, да, кольцевали вас вот здесь под масками. Угу. Так, теперь обнулить, найти исцеление, обнулить это. Они хотят это обнулить, волком воют, но не могут. У них тоже, кстати, в семье проблема у этого Шабаша. Да, уходит почва из-под ног, они не могут что-то вымести, от чего-то освободиться здесь. То есть Шабаши серьезные проблемы. Потому что, смотрите, ключ у них забран. Они не смогут очиститься и исцелиться. Да. Освободиться, преодолеть, они на распутье сейчас. Будут попадать вечно в ситуации треугольников. Ну, знаете как, например, обратите внимание, берут по договору человека на работу, а потом приходит другая женщина, становится ей соперницей, становится третьим лицом, который вклинивается в договор между ней, договор между предприятием и работодателем и между ней, понимаете? Третьим лицом становится и отнимает. Они все время будут терять через третьих лиц свои договора, свои возможности, свои шансы, так далее и тому подобное. Да, третьи лица их просто опустошат теперь. Опустошат лица, которые не связаны с ними. Не связаны с ними одной деятельностью, видите? Вот пока с них полностью не снимут корону, вот Шабаши будут находиться в этих тупиковых ситуациях и в этих тупиковых обстоятельствах. Вот что им за их жадность, видите? Бесконечная нищета за их жадность. Здесь такой момент. Такой у нас с вами был первый вариант. Давайте переходим ко второму варианту. Кто зашел по второму варианту, давайте посмотрим. Кто у нас здесь по второму варианту? Кто здесь по второму варианту? Давайте будем смотреть. Шабаш гудит. Гудит, ну потому что вот оракул сразу, видите, сделал такое, что вы здесь колесничий, поэтому Шабаш гудит. Все разговоры только о вас. Вы управляете ситуацией, вы управляете обстоятельствами, вы контролируете ситуацию, вы контролируете обстоятельства. Поэтому Шабаш здесь гудит.
Гудит, да. Им сама эта мысль для них тяжела, да, здесь невыносимо. Невыносимо здесь. Здесь король жезлов. Король жезлов, который поставил с вами точку в отношениях, именно он. И манипулировал вами, чтобы вы все потеряли. Хотел, но для кого-то может быть бывший ваш. Вы сами смотрите. Здесь король жезлов, который поставил точку в договоре или в отношениях. То есть, смотрите, если это у вас проиграется работа, тогда работодатель просто вас уволил. Если это проигрывается ваши личные отношения, то инициатором расставания опять-таки был король жезлов. Да? Вот здесь. И он хотел здесь, чтобы, посмотрите, ограничить вас, посадить в бездействие, чтобы показать вам, что это он император, он решает, у него есть эти возможности. Угу. Да. А теперь силы его-то перевернулись. Здесь он зажат, его стабильность как-то разрушается. Он не император, он никто. Посмотрите, сила его переворачивается, он находится в полном разочаровании, и у него сейчас идет под откос его финансовый канал. Он здесь с вами связывался по дьяволу, чтобы следить за вами. Человек какой-то, знаете, сначала поставил точку, а потом на вашем пути он следил за вами, выслеживал вас, почему-то так хочется сказать. Выслеживал вас стабильно через некого короля Пентаклей, понимаете, чтобы исполнить свое желание, вас вот здесь, смотрите, держать в ограниченных обстоятельствах, в безвыходной ситуации. То есть он выслеживал вас, чтобы держать вас в ограниченных обстоятельствах. Вот этот король жезлов. То есть он наблюдал. Если даже это работодатель, то расстались вы с ним на плохой ноте. Если это ваш бывший, вы расстались на плохой ноте, да, человек как-то, ну не знаю, по какой причине, откуда я знаю его голову, озлобился. И здесь, обратите внимание, что он делал? Через короля Пентаклей выслеживал вас. Угу. Да, чтобы вы не могли подвесить, остановить его страшный суд. Представляете, такой момент? Да, такой момент. Не тяжело было им сделать, вот королю Пентаклей, чтобы вы здесь бездействовали. Как-то они быстро вас. Вы долгое время не могли найти, может быть, работу и так далее. Король Пентаклей. Может быть, это мы говорим, что он магию использовал. Посмотрим, да? Потому что здесь вас просто полностью обнуляли. Если человек использовал какую-то магию, могли вас точно... А сейчас он находится в разочаровании, потому что прилетела обратка здесь. Конкретно он потерял работу, находится в безвыходном положении. Сейчас находится в девятке мечей. То есть здесь вот бывший или вот тот человек, да, который расторг договор жестко так с вами, вот этот человек и есть. Человек, который держал вас в поле своего видения для того, чтобы вам вредить. Хорошо, давайте посмотрим, какую магию здесь сделал король Пентаклей. Какую магию могли использовать против вас. Для большинства из вас здесь бывший был. Бывший, ранить очень хотелось вас по чувствам, чтобы вы здесь почувствовали вот эту работу на 4 угла. То есть, чтобы вы тяжело болели однозначно. Да, именно чтобы вы как-то тяжело болели, находились в каком-то болезненном состоянии. Здесь вы сейчас защищены по страшному суду. Чтобы подавляли взаимодействие с вами, ограничивали. То есть, почему держал в поле видения? Вы здесь одиноки еще вдобавок. Потому что если это ваш бывший, да, взаимодействие, если это работодатель, то здесь было распоряжение, значит, чтобы вы были в черных списках. Ну, если у кого-то такая ситуация, но у вас меньшинство. Если бывший, это чтобы у вас не было новых отношений, конкретно здесь подавляли. И чтобы вы находились в болезненной ситуации. Поставить точку с вами, как императрица. Понимаете, чтобы вы больше не могли, чтобы вы не могли больше иметь детей, чтобы вы не были замужем здесь, чтобы вы жили по 5 пентаклей. Здесь такой момент, да?
под девятку кубков из жизни, по дьяволу, перевернутому аркану, забрать через мир мертвых. Здесь такой момент идет. Забрать у вас. А сейчас, смотрите, ему все пошло, отзеркаливание пошло. Здесь нужно было делать чистки по 13-му аркану. Вот кто делал чистки, снимал вот эти некроэнергии, что вы получили? Давайте посмотрим, кто делал чистки. А что вы получили? Стали колесничим, вы справились с этой ситуацией, двигаетесь дальше, управляете собственной жизнью. Мне не показало, есть ли у вас с вашим бывшим дети, да? Здесь такой момент, да. Если что, вы сняли. Десятку мечей вы сняли, извините, вы вышли из десятки мечей, да? Перестали, посмотрите, вас во что сажали, в перевернутой жрице. Вы желали, но достичь не могли. А сейчас у вас результаты. Теперь вы стали достигатором. Раньше вы не могли достичь, потому что не было энергии. Не потому что ваш разум перевернутый верховной жрицы, который выдает желаемое за действительно. Нет, нет, нет. Здесь именно наваждение вот это магическое, из-за которого вы теряли силы. А сейчас к вам идет колесо фортуны, вы выходите в свою стабильность. Об этом речь идет, да? То есть, смотрите, кто здесь снимал работы через 13-й старший аркан. Кто-то из вас смотрел мои видео на платформе Boosty Patreon, ссылка на главной странице в шапке профиля. Угу. И под каждым видео, простите, да, то есть потому что здесь такой полновесный бумеранг пошел. Еще хочется что сказать вам, что на YouTube-канале для вас описание внешности ваших врагов, остановка, блокировка врагов, пресечение воздействия, возврат удачи, разрыв бинарных связей. Здесь такой момент. Да, здесь делал привязку по дьяволу к вашей стабильности, видите? Чтобы вы не могли в жизни вообще не состояться, не быть, не получить. Здесь такой момент, чтобы вы находились только в потерях. Бумеранг королю пентаклей, давайте будем смотреть. Потеря сил не может больше побеждать. Работы не работают, нету больше связи. Бездействие теперь, даже если он работал раньше через богов. Вот здесь Иерофант и Оракул Смерти, да, 13-й старший аркан. Теперь просто не принимаются его дары, мир мертвых его не слышит, работать больше на погосте он не может. Да, вот так. Угу. Подмен делал, вот здесь вам делал подмен. И теперь за это ему и королю жезлов отзеркаливание, потеря сил, остановили его, остановили даже его наблюдения. То есть вот он наблюдал за вами, смотрите, здесь просматривал вас, чтобы у вас все было плохо. Даже наблюдать теперь не может. Вот вы и повернулись в истинную верховную жрицу, понятно? Да, а он как маг потерял свои силы и возможности. Здесь практику. Не только бывшему, но еще и практику отзеркалилось. Ну, теперь давайте посмотрим, что же такого здесь. Разговоры только о вас. О чем говорит здесь ваш бывший? Что думает он? Потому что, ну, здесь в одиночестве, да, что думает? Он сейчас думает скорее о себе, что он стабильно теряет свои какие-то возможности. Но он сейчас думает о том, что магия там, вот видите, магия, по пажу, то есть не работает магия, не получается вот эта сила, да, чтобы победить здесь, что она обнулена. Вот о чем он думает здесь, посмотрите, да, что потерял в борьбе, то есть, ну, нету этого теперь. Хорошо, что думает? Что думает, что говорит о вас, что думает? Но хотел, чтобы вы находились в болезненном положении, а сейчас думает о том, что он теряет, попал в эту десятку мечей. Обратку видит, тяжело ему, нет работы. О разрушениях думает сейчас. О разрушениях, да, вот здесь. О разрушении, что его действия привели к разрушению.
Здесь такой момент. Находится в глубоком разочаровании сейчас. Вот он постоянно думает, знаете, у него мысль вот как колесо вертится, знаете, постоянно одно и то же. То есть здесь не то, чтобы сожаление, а просто как факт, принять этого факта, что зря я в это ввязался, да. То есть здесь зря я в это ввязался. Здесь такой момент, ну просто классно. Угу. Да, не может теперь осуществить он желание. Желание какое здесь вас, видите, закрыть. Он не может в тайне, вот здесь. Оно, смотрите, в тайне, что он знает, что вы вышли из этой борьбы. И как вас видят? Видят вас императрицей. То есть он понимает, что здесь вы ему поставили шах и мат. Здесь такой второй вариант, вот конкретно просто. Давайте перейдем к третьему варианту, что здесь у вас. По третьему варианту давайте будем смотреть, кто зашел и что у вас здесь. Шабаш гудит, все разговоры только о вас. Хочу поблагодарить вас за ваши лайки, за ваши подписки, за ваши комментарии, за то, что вы не пропускаете рекламу, делитесь моими раскладами. Низкий вам поклон. С правой стороны под видео есть колокольчик. Нажимайте на этот колокольчик, сможете получать уведомления о новых моих работах. Давайте будем смотреть. Шабаш гудит. И все равно, вот посмотрите, она же вылетала, там видно было, да, и все равно. Шабаш гудит. Гудит и еще как. Здесь что-то по дьяволу. Дьявольский, наверное, сговор. Здесь по правосудию что-то. По правосудию. Видят они, видят. Да, по правосудию. Правосудие от высших сил. Защиты вам даны очень сильные. Защиты вам даны очень сильные. У вас здесь вот кто зашел по третьему варианту, у вас здесь мега мощные защиты. Здесь знаете, о чем они теперь говорят? Шабаш вот о чем гудит. Они говорят, что ваши защиты сейчас, смотрите, по дьяволу, они от высших сил. То есть, что ваши защиты, видите, ваша защита, что вы не принимаете взаимодействие с высшими силами. Ваши защиты здесь по дьяволу. Кто об этом говорит? Король жезлов распускает о вас эту клевету. А здесь у вас защиты как раз-таки по правосудию, да? Вот мы видим, что ваши защиты мощные, они по правосудию. Но Шабаш считает так. Да, давайте, именно король жезлов из Шабаша говорит об этом. Что ваша защита, значит, по дьяволу, что вас здесь хочет сказать, что нечисть вас защищает, да? То есть это здесь, я так думаю, что понимаю, что кто-то сейчас нацелен дискредитировать вас в глазах других людей. Угу. Разговаривает вот он с королем кубков, видите? Да. Который сейчас находится в трансформации. Король кубков в трансформации. Что значит в трансформации? Король мечей. Да здесь мужики разговаривают с вами в трансформации. Находятся. Да, в трансформации. Взаимодействие. В трансформацию попал король кубков, который с вами взаимодействовал. Я не говорю, что он взаимодействовал по кубкам. Я здесь чувствую, что здесь взаимодействовал с помощью магии, да, и вот эта магия сейчас обнулена. И вот здесь как раз-таки, да, взаимодействовали, смотрите, здесь трое каких-то мужиков, чтобы вас закрыть. А теперь, смотрите, они остались без продвижения. Заказчик кто здесь? Король Пентаклей. Через мороки, да? Здесь мороки, наваждение на вас отправляли. Вот то, что шло по кубкам, вся магия, которая влияла на вашу эмоциональную сферу, на ваши эмоции, она обнулена, просто осталась без продвижения. И вот здесь король жезлов говорит королю кубков, королю мечей, что ваша защита, она по дьяволу, да, потому что здесь работы вообще просто обнулены были, столкнулись с вашей защитой, магию кто делал. Здесь такой момент. Заказчик, смотрите, тихоня, да, спрятался, вот он, король Пентакли, а взяли его в руки, да, ну конкретно взяли его в руки.
магию, которую делали. Ну, давайте посмотрим, что они здесь делали. Потому что они взаимодействовали с помощью магии, да, посадить, а сами оказались в трансформации. Нет, вы представляете, вот здесь три мужичка таких, да, с ноготка. И заказал тоже король Пентаклей. Ну, как вам такое? Хочется сказать, что здесь для людей силой, если вы обладаете действительно силой и великолепной защитой, то здесь посмотрите, от какой магии вы были защищены. От магии влияния элементов, то есть как бы разрушить, растащить ваши элементы внутри вас, да, 5 элементов, растащить, разрушить, да, вас по, хочется так сказать. Ну, давайте посмотрим сначала, магию навести, такого плана, такого характера. Так тоже можно считывать, но, скорее всего, здесь все-таки идет заказчик, у нас король Пентаклей. Посмотрим. И вот эти мастера сейчас, они просто псевдомастера, понимаете? Поэтому и говорят, что у вас дьявольская защита. А дьявольская защита может происходить потому, что они что-то чувствуют, я правильно понимаю? Они чувствуют. И это им подарок от высших сил. Они прямо ощущают здесь что-то. То, что не могут объяснить. Что-то есть. Они ощущают действие своей магии на своей шкуре. Вот это взаимодействие. Теперь им магия щекотит нервы. Ту магию, которую они собирались отправить к вам, эта магия, вас здесь защищает высшие силы. Вот оракул повторно говорит, вы находитесь под защитой высших сил. Но теперь магия обернулась против этих мастеров, щекочет им нервы. Да, все вот эти мороки, которые они отправляли, вот, видите, все эти мороки загоняют их в трансформацию. Здесь сразу 3 мастера, обратите внимание. Здесь 3 мастера, такой у них междусобойчик. Вот у них бесовской договор. Посмотрите, у кого истинно бесовское лицо. Вот оно вышло. Да, они хотели здесь разрушение ваших сил. А теперь разрушается их сила. Заказчик, король Пентаклей. И вот теперь вы не сходите у них с языка. Они, во-первых, третьим лицом влезли в вашу жизнь, чтобы полностью закрыть ваши пути, ваши дороги. Вот это заказ короля Пентаклей. Вот оно вышло все. Вот оно вышло. Да, посмотрите, заказ короля Пентаклей. Так, чтобы вашей стабильности пришел просто конец. А теперь, посмотрите, не могут закрыть свою ситуацию, защитить себя, потому что магию, которую они призывали на вашу голову, теперь на их головах. На их головах. А потому что вы защищены. Вот кто сюда зашел по третьему варианту, у вас просто великолепные защиты от высших сил. Посмотрите, кто сюда зашел. Какие прекрасные люди. У вас защита от высших сил. Эти мастера, у которых договор с бесятиной, не могут вас достать. То есть, да, низковибрационные. Они делали что-то на изменение вашей судьбы. Я вам правильно говорю, перекрытие ваших путей и дорог. Вот здесь, если у вас, вы сейчас чувствуете, посмотрите, во-первых, открывали порталы, чтобы сделать прорыв к вам, да, опять-таки, посмотрите, здесь сделали на ваш родовой ресурс, на ресурсы рода, чтобы подвесить, а здесь это все закрыто, опять-таки, видите, влияли здесь, но сначала они советовались, а теперь им страшно, мастера находятся в страхах. Мастера, сейчас посмотрим, что с заказчиком. И вот мне здесь особо хочется отметить, посмотрите, тем людям, кому закрывали пути дороги, делайте себе чистку на открытие путей дорог на 4 стороны света. Давайте посмотрим, насколько вам поможет, потому что вам здесь хотели одеть, ну, условно говоря, магические кандалы на ноги, да, чтобы вы вообще продвигаться не могли, чтобы все пошло крахом, прахом, да, чтобы все в прах превратилось. Хорошо, давайте посмотрим открытие путей дорог на 4 стороны света, что вам даст. И нужно вообще вам это делать или не нужно? Давайте будем смотреть. Здесь обратка идет полным ходом, я вам сразу говорю. И обратка вот это по дьяволу, где они не смогут поставить точку, у них закрывается полностью взаимодействие здесь. Да, потому что здесь теперь дьявол присосался к их энергии. Вот здесь у них забирают энергию.
энергию для жизни, для действий, для достижений. И они закрыты в этом магическом кольце. Нужно ли вам делать тогда открытие путей дорог на 4 стороны света? Десятка мечей сейчас мы посмотрим, как происходит у короля Пентаклей, у заказчика. У заказчика он зажат между десяткой и девяткой мечей, и у него забирают сейчас. У короля жезлов, здесь что оставляют их пятерки пентаклей, да, здесь сохранить даже то, что они спрятали, подушка безопасности, и то они потеряют. Да, с них сняты защиты, и вот разрушены просто за их работы. И они теряют свое финансовое благополучие. За тайное взаимодействие, за полное тайное, за тайный сговор. Здесь такой момент. Здесь такой момент. Не нужно было им вас, смотрите, как императрицу сажать в бездействие. Работы, которые они здесь делали против вас, высшие силы по полной вас защитили. Ответьте, нужно ли вам открытие путей дорог на 4 стороны света. Здесь защита стоит по справедливости. И вот эти все ваши пути, ваши дороги здесь, да, которые у вас выкашивали, вот ответ пошел. Да, выкашивали через короля жезлов, через договор с ним. Здесь что будет с вашими путями, с вашими дорогами? У вас продвижение, но так и есть. Вы становитесь колесничим, то есть работы, знаете, как вы сделаете? Да, вот они, стабильно выходите. Да, здесь обнуляются все работы, которые были сделаны. То есть я вам хочу сказать... Да, тайна вот эта связанная, да, здесь обнуляется все, что было сделано на вас. Если здесь до конца года будет идти у вас, смотрите, какое-то вот такое, то есть немного, то вас будут качать, то вы чувствуете свободное движение, то опять какое-то небольшое ограничение. Потому что сейчас срабатывает вот этот баланс, да, все восстанавливается в вашей жизни. Просто если вы хотите себе помочь, только в этом случае вы можете сделать открытие путей дорог на 4 стороны света. А так я смотрю, у вас вот на данный момент у вас все хорошо. И потом второй такой момент – вы мониторьте свои защиты, опять-таки, если только что-то почувствуете не так, тогда делайте. На YouTube-канале для вас остановка, блокировка врагов, пресечение воздействий, возврат удачи, разрыв бинарной связи, описание внешности ваших врагов. Все это можете найти у меня на YouTube-канале. На платформе Boosty Patreon для вас новые видео и новые работы. Добро пожаловать на платформу Boosty Patreon. Ну, давайте посмотрим здесь. Король Пентаклей, да, сейчас. Вот обратка, мы сказали, что он теряет, но он сейчас обезумел, находится в зависимости. Вот как раз-таки из-за этого договора. Он теряет силы, его теряет договора, лишается своих возможностей. Лишается своих возможностей. Но кто меня смотрит? Смотрите, здесь вот оракул сразу и показывал. Вы есть верховная жрица, вы восстановились. И поэтому здесь он в подвешенном состоянии находится сейчас, да? Навряд ли он может что-то думать, говорить. У него тьма беспросветная в жизни. Десятка мечей, десятка жезлов. То есть он зажат сейчас в очень тяжелых обстоятельствах, да? И вот чтобы хоть как-то здесь... объяснить, что происходит, они боятся. Вот они и говорят, что у вас дьявольская защита. Понятно, да? Здесь мастера, которые решились для себя сделать договор с бесятиной, представляете, решили на истинную императрицу или верховную жрицу здесь. Вы скажете не одно и то же. Так истинная императрица многое в себя что включает, да? Точно так, как и верховная жрица обязательно будет обладать некими качествами императрицы в нужный момент. Да, и здесь обратите внимание, вот они теперь говорят, да, что у вас вот здесь, да, по дьяволу. Наблюдать они больше за вами не могут. Здесь наблюдали здесь они за вашим общением, с кем вы общаетесь, обнуляли ваше взаимодействие здесь. Вот. А теперь, да, теперь хотя бы будут. Они между собой говорят, давайте посмотрим. Магия.
на пути взаимодействия мира. А точку вы здесь поставили. Показали, кто есть кто. Кто здесь есть маг, кто императрица. Вы им показали здесь. Кто есть кто здесь. Кто вы, кто они. Вот они закрыли, теряют свои возможности, закрыты у них пути дороги. Здесь точка с... Давайте посмотрим. Король Пентаклей. Кто это? Кто заказывал работу? Да? Вот этим 3 мастерам против вас. Кто здесь у нас вышел? Давайте будем смотреть. Это ваш бывший. Это кровник. Вот это кто-то из кровников решил вас закрыть. Давайте посмотрим тогда, почему. Из-за чего весь сыр-бор. Я еще могу понять, там, бывший, да, на что-то злиться. Ну, а кровникам-то что? Почему? В чем причина? Как вы можете узнать, что 3-й вариант именно ваш вариант? А в чем причина? Ой, здесь причина, а здесь сразу, по дьяволу причина. По дьяволу причина здесь. По дьяволу наполниться не имел. Род перевернут. Перевернутые либо отношения, либо да, чтобы получить, да, чтобы получить. Не мог выдержать, несправедливо считал. Делал магию тот человек, который считал, что в роду его чем-то обделили, ваш кровник. То, что из-за вас он чем-то обделен. Здесь такой момент, вот конкретно. И поэтому решился на такое. Такой был 3-й вариант. Что же с вами была я, Мария.